усилий, чтобы расправиться с родственником. К счастью, силы и выносливости последнего хватает, чтобы вырваться из смертельных объятий. Нападению могут подвергнуться и крупные хищные птицы, в том числе этот орлан-белохвост, который, видя приближающуюся с не лучшими намерениями птицу, спешно покидает чужие владения. Однако смелость отдельных особей позволяет дать отпор в разы